Канаде очень быстро можно построить свой бизнес. Да, в принципе, в Германии тоже, но потом тебя давят таксами. Не замужем, не женатый, без детей платит 48% налогов государству. Здесь же я плачу 25%. И есть ли вообще какие-то отличия в обучении между Россией и Германией? В России меня научили учиться, в Германии меня научили действительно как это воплощать, чтобы бескредитно получить это образование, тебе просто нужно откладывать для своего ребенка просто с его рождения. Я была просто в глубоком шоке того, что я людей не понимаю и не могу выразить свои мысли, они не понимают меня. Что можно посоветовать людям? На что обращают работодатели европейские и канадские? Что им интересно? Северная Америка строится на references. Северная Америка строится на soft skill. Хорошие коммуникабельные способности или потому что ты хороший человек, у тебя отличное чувство юмора, что это за пункты для того, чтобы получить работу? То есть это реальные пункты для того, чтобы найти работу в Канаде. Американская just do it — это присутствует тоже в Канаде. Иммиграция — это там медом не намазано, и тебя там никто не ждал. А что происходит? Происходит то, что твоя личность или твое понятие о самом себе, оно умирает. Добрый день, это подкаст Bao Travel и его ведущий Артем Бойко. Это программа о строительстве и жизни в разных странах. Мои гости рассказывают, как люди работают в строительстве и как жизнь людей связана со строительством в разных регионах мира. Сегодня у меня в гостях Ксения Гордиенко, VDS-менеджер строительных проектов из Канады. После окончания института в Санкт-Петербурге Ксения обучалась в Германии, после чего за короткое время смогла вырасти из студента-ассистента до B-менеджера одной из крупнейших строительных компаний Европы. Но несмотря на достигнутые результаты, вместе со своим мужем Ксения переезжает в Канаду, где начинает свою жизнь с чистого листа. В этом подкасте мы попробовали совместить вопросы, связанные с иммиграцией, с вопросами, которые сегодня существуют в строительной отрасли. Приятного вам прослушивания! Ксения, спасибо большое, что приняла приглашение поучаствовать в этом выпуске. Сегодня хотелось бы узнать твое мнение о строительстве, о том, что тебя двигало на переезды, и узнать про отличия и специфику работы в строительной сфере в Европе и Северной Америке. Артем, спасибо большое за приглашение. Я слежу за твоими публикациями в LinkedIn. Особенно мне нравятся твои схемы. Это очень классное дело, что ты делаешь, и я с большим удовольствием участвую в этом интервью. Я живу сейчас в городе Ванкувер, в Британской Колумбии. Это западное побережье Канады. А работаю Virtual Design Construction Manager в строительной компании Etra Construction. То есть моими прямыми обязанностями является анализ строительных процессов и движение информации, data в строительстве или в этой компании в частности. И карьера началась у меня с Германии после моего образования там в Штутгарте. Ну давай, сейчас мы к этому подойдем сейчас. Да. Ты сама из Санкт-Петербурга, ты, получается, сейчас живешь в Северной Америке, но по пути в Канаду ты уже успела получить большой опыт работы также и в Европе. И давай начнем с твоего переезда в Европу после окончания в Питере университета аэрокосмического приборостроения, правильно? Да, ГУАП на Большой морской. Да, ты продолжила обучение в Германии. Вот, пожалуйста, расскажи, насколько было тяжело учиться в Штутгарте после Санкт-Петербурга, и есть ли вообще какие-то отличия в обучении между Россией и Германией? На самом деле, самое сложное в моем обучении или в моем переезде я вижу в том, что я не говорила свободно на немецком языке. То есть мой переезд, это был переезд для получения второго образования. И я, честно говоря, недооценила весь швабский, который, возможно, на меня навалится в Штутгарте. Я не знаю, путешествовала ли ты по тому региону, но на самом деле это очень тяжелый диалект для понимания. И первые 2 месяца как раз просто оформление документов и поиска жилья, да, для начала обучения, я была просто в глубоком шоке того, что я людей не понимаю и не могу выразить свои мысли, они не понимают меня. Да, Штутгарт, он, в принципе, такой является маленькой столицей архитектурного образования, да, несмотря на средний размер города, там 3 высших заведения, которые преподают архитектуру. И мой выбор пал на Fachhochschule. Фишка в том, что все профессора, все доценты, они обязаны быть на рынке труда. То есть они не работают на полную ставку в этом университете, они работают где-то в компаниях, они могут быть собственниками компаний, и они приходят преподавать это студентам. То есть, естественно, эти люди,
они знают, кого они хотят устроить на работу. Они знают, что должны уметь эти молодые специалисты, когда они выйдут на рынок труда. И получается, эти профессора потом хантили как кого-то из студентов? Конечно. Да, конечно. Ну, то есть они действительно сразу фильтровали народ. Окей, этот талант, так вам вот предложенницы, да. И точно так же можно было через них найти практику. Можно было устроиться, да, на работу через этих профессоров. То есть они, наверное, как маклеры продавали как бы объекты недвижимости хорошим работодателям. О, да. Это интересно. Да, то есть самое сложное это все-таки было, да, знание языка, да. Ну, на самом деле вписываешься очень быстро, процесс очень захватывает, потому что работая с такими людьми или обучаясь этих людей, мы очень много делали разных экскурсий, да, мы посещали разные предприятия, которые специалисты по бетону, по каким-то материалам, У нас, естественно, была обязаловка, кстати, мне очень понравилось это дело. Ну, на самом деле страшно, то есть перед тем, как поступить в этот университет на архитектурное образование, я была обязана пройти 6-месячную практику. 6-месячная практика, 2 месяца где-то в бюро и 4 месяца на стройке. И стройка, естественно, вот как бы в немецком особенно меня подвела к тому, что я начала понимать уже какие-то строительные определения, да, в немецком языке, и уже была готова вступить, что сказать, на теоретическое поле, понимая, что это означает. А что ты делала на стройке? Ты чем занималась на стройке? Ну, можете представить, да, такая девчонка русскоговорящая, привет, мне нужно практику пройти, чтобы в университет поступить. Естественно, все сводилось к тому, что я выполняла какую-то посредническую работу. Ну, вот начинала я вообще с каркасов, да, с бетона, то есть оказалась на стройке и просто убирала за строителями. Но у меня была координация с прорабами, да, и они мне просто объясняли, что происходит на стройке, да. И вот посмотри план, то есть я начинала уже изучать какую-то документацию. Но на самом деле я постаралась координировать свою практику не только на одной стройке. То есть у меня была сначала вот действительно бетонная конструкция. Это в Австрии? Это ты в Австрии практику брала, правильно? Это в Германии была. Это вот эти вот все маленькие деревеньки близ Штутгарта. Я просто нашла контору, которая вот как типа застройщик, и у них были их подрядчики, которые выполняли, естественно, разные дисциплины. То есть вот сначала бетонные конструкции, потом я была с кирпичом работала, потом это была, кстати, укладка плитки и покраска помещений. Там тоже я очень много всего выучила уже как бы в начальных стадиях, до того, как начала архитектуру изучать, да, что если мы плитку кладем, мы швы по диагонали вымываем, а не по вертикали. Ну, наверное, большинство объектов, на которых ты вот тоже видела в Германии, заметила, это все-таки 2-этажные, 3-этажные дома, максимум 3 этажа, правильно? Да, ты на таких объектах в основном работал? Да, я год перед университетом работала на таких объектах. А вот интересно, если ты уже заговорил про стройку, каких людей ты там видела? То есть кто это по национальностям? Вот, можешь коротко про рабочих сказать? Может быть, какой-то у тебя опыт был? Да, ну вот мне как-то вот с этими деревнями немецкими, да, Хехинген, Эхинген, Тюбинген, все эти энгины, там, естественно, были швабы. Да, это вот коротко объясним слушателям. Швабский регион – это такой отдельный регион, это как отличие между белорусами, например, и украинцами. Тут есть на юге Германии, это 3 народа, это баварцы, швабы и бады, да, и между ними отличия и в языке, и в культуре очень сильны, то есть это разные практически люди даже, и они друг друга не понимают, и друг друга там и войны между ними были, то есть еще лет… Коротко, да, вот про швабов. Вот ты там осела в этом Швабланде? Швабланде осела. То есть, на самом деле, это, наверное, самое сложное было. Я помню, как я в шоке стояла. То есть человек меня спрашивает принести что-то из машины, из нашей рабочей. Он спрашивает «Крайсзеге». И то есть я на него смотрю, и я понимаю, я не знаю, что такое крайсзеге, ты понимаешь? Циркулярная пила, да? Ну да, то есть, короче, я бегу в машину, да, смотрю, догадываюсь, что такое может быть этот крайсзеге. Приношу одну, и принесла, знаешь, какую, я даже не знаю, как она, не помню, как на немецкий. То есть она, получается, не круглая, а такая длинная, да? Ну, сабельная такая. Такая сабельная, вот. То есть я ему одну, он такой, не эту, да, бегу обратно, приношу вторую, нет. Короче, ему с 3-го раза правильную пилу принесла. И я просто стою, и я понимаю, что, вообще все плохо.
словарного запаса не хватает, я не понимаю, что люди меня спрашивают. И вот так вот со швабами я протусила 2 лета. Я разбила эту практику все-таки, мне удалось ее разбить. Но несмотря на то, что я была там таким дауном, они мне хорошо платили. И мне этих денежек... сколько платили, скажи примерно, если помнишь? Хорошо платили в том плане, что мне хватило этих денег заплатить за мою общагу. Окей, то есть да, покрывала месячные косты какие-то. Да. И, то есть я помню, что за, по-моему, месяц работы, ты хочешь, подметаешь там что-то, да, куда-то складываешь, мусор относишь. Ничего тяжелого они меня не спрашивали делать, то есть они действительно очень уважительно относились к тому, что я девушка, и что молодая девушка. Конечно, ты еще и русская же, то есть девушка. Девушка, ты, наверное, еще одевалась, то есть прилично, понятно? На стройку, да. Тебя бы на русской стройке, я думаю, тоже никто сильно не напрягал. Да, и мне, по-моему, 500 евро, если я не ошибаюсь. Ну, это нормально, для практики. Для практики, да. То есть, я была очень счастлива, когда я получила эту денежку. А в проектировании ты работала как-то? В Германии, в Австрии получилось поработать? В проектировании маленько? На самом деле, проектирование началось на 4-м семестре, когда я как раз переехала в Грац на обязательную практику. Это то есть в Австрию. Ты переехала из Германии, это, в принципе, недалеко, километров 500 через границу, это да, уже Штутгарт, Австрия. Да. Идея какая? То есть есть обязательная практика для обучающихся на архитектурном факультете, и у тебя есть 2 варианта. То есть либо проходишь этот семестр в каком-то архитектурном бюро в той же Германии, то есть тебе не обязательно оставаться в Штутгарте, либо ты можешь переехать куда-то в немецкоговорящую лучше всего страну, просто потому что образовательные проекты подходят, или можно еще где-то организовать практику в университете. То есть перейти в какой-то другой университет, а там была программа чуть побольше, можно было даже в Италию переехать. После обучения в Германии ты устраиваешься работать в австрийскую компанию Zublin. Zublin – одна из крупнейших строительных фирм в Европе, примерно 5 миллиардов умзац, кажется, то есть оборота у нее в год и 15 тысяч сотрудников компании. И как тебе удалось за такое короткое время вырасти из студента-ассистента в BIM-менеджера? Расскажу обязательно про свой секрет. На самом деле, переезд из Петербурга в Штутгарт, он, поскольку все равно, несмотря на то, что Питер большой город, Штутгарт, он более дорогой город. Переехав, мне нужен был дополнительный заработок. Я искала работу непосредственно где-то, где могли востребоваться мои знания. В 2-м семестре я скоординировалась как раз с одним товарищем из Zublin. То есть он учился в моем университете, и познакомились. Я сказала, что мне нужен дополнительный заработок, то есть он только на полставки на архитектурном факультете в Штутгарте, полная ставка там, естественно, не потянулась все равно. И он сказал, что можешь, да? И я такая, по идее, говорю, у меня одна вышка уже есть, информатика, компьютерная техника. Он такой, как интересно, а я тут как раз как отделе работаю, мы занимаемся исследованиями трехмерной графики. А у тебя есть знания какие-то по базам данных? Я такая, да, теоретические знания, конечно, есть. И на самом деле его зацепил тогда момент, что у нас в ГОАПе был курс по SolidWorks. А он такой, вау, SolidWorks, давай поговорим об этом. И то есть меня, в принципе, взяли тогда на практику в Zublin как раз с SolidWorks, да, и того, что у меня есть технические информационные знания. То есть сначала мне нужно было проанализировать вообще, в принципе, различные программы архитектурные или строительные, например, формирование трехмерной графики. Да, то есть какие коды используются софтом, что формируется трехмерная графика. Как мы все знаем, в принципе, архитектурное или строительное программное обеспечение, оно пришло к нам из машиностроения. Да? И там есть 2 системы, либо Spline, Подожди, либо Triangle. Ты этим занималась в Zublin? Угу. Это то есть ты что-то связано с геометрическим ядром, правильно? Какого-то САПРа? Угу. Да. Который разрабатывал Zublin для себя или для чего? Нет, у них сначала ребята они работали инженерами, то есть это, в принципе, образовалось все как раз в отделе проектирования. Они уже тогда хотели, в каком году? То есть они уже с чем-то работали, они работали с Inventor, но, тем не менее, они понимали, что вообще мир движется как раз в сторону трехмерного моделирования, и видели уже какие-то всплывающие софты. Какой это год был? Это был год 2007, я с ними начала работать. А про Revit никто не слышал там? Или... В тот
тот момент они уже начали, да, слышать Revit, но вопрос встал, то есть, окей, Revit хорошо, но есть вот еще Nemagic, есть еще Archicad, то есть, какая разница между со всеми этими софтами? То есть они начали, естественно, с глубинного вопроса, каким образом устроены базы данных и каким образом софты коммуницируют с этими базами данных, да, и если мы строим базу данных на этом софте. Короче, я получила пачку чертежей достаточно простого здания, и это здание было уже построено, то есть у Цублина была вся информация по материалам, по количеству материалов, по качеству материалов, да, по всем этим параметрам. И мне нужно было это здание воспроизводить по всех этих софтах. Какие софты были? Какие были еще раз? То есть я была не одна в какой-то момент, но я начала с Nemagic, и это был, кстати, нашим фаворитом. И, то есть первый год в Цублине, когда я устроилась уже на полную ставку, это был Nemagic. Потом я проходила Archicad, и у нас был, Revit. Это вот 3 основных, которые я делала, выполняла, и также была другая девчонка тоже с архитектурного факультета, которая в других софтах работала. Интересно, к чему пришли? Конечный результат был Nemagic. Nemagic уже тогда обладал этим Allplan Menge, и, естественно, их зацепило это. То есть в Revit предлагал только schedules. У тебя выдавалась эта таблица, да, из трехмерной модели в Revit, но ты не знал, какие объекты туда попали. То есть двунаправленного движения не было. То есть у тебя есть величины, а что за величины ты не знал. Поэтому вот первый год получилось, что я продолжила моделирование в Nemagic, а через год мы уже так заросли заказами на трехмерные модели, то есть это было в 2009 году, что мой босс просто сказал: окей, Ксень, теперь ты менеджер, потому что только ты можешь дать образование другим, тебе некогда моделировать. Но мы очень быстро перестроились на Revit обратно. Было принято решение вернуться на Revit, потому что Revit просто обогнал по скорости развития. На самом деле инженеры Цублина известны по той причине, что они действительно очень классные инженеры, и они создают невероятные стратегические конструкции, такие как Mercedes-Benz и Stuttgart. Mercedes-Benz Museum, Всем рекомендую посетить Штутгарт и этот музей, потому что он, в принципе, не был бы возможен без трехмерного планирования. То есть там, в принципе, нет никаких вертикальных или горизонтальных поверхностей. Все здание выполнено в форме рамп, да, то есть это такая наклонная поверхность, которая идет снизу вверх или сверху вниз, на самом деле ты идешь по музею. И статика стен — это двойная конструкция. Там, в принципе, нет изоляции, да, в этих стенах. Изоляцией является как раз вот это вот воздушное пространство между этими двумя стенами. И они несущие. То есть это было, в 2005 году эта конструкция была несущей. То есть все, что вы видите даже в это время в Германии или даже в той же Голландии, где я тоже участвовала в проектах, это какая-то дополнительная дизайнерская фишка, как вот произвести, что твоя сталелобетонная конструкция несущая. На самом деле она не несущая, это просто такая фейковая конструкция, да. А немцы уже строили в тот момент. И те объекты делались Nemagic, то есть до 2007 года примерно, то есть основной программой? Да, то есть Nemagic и SolidWorks, то есть, конечно, органические формы, такие как вот этот музей, они делались в SolidWorks. О Revit или о Nemagic мы ограничиваемся квадратной шикарладкой Rittersport, да, praktisch gut. А что касается воспроизведения объектов, как Сары Хадид или Фрэнка Агери, у нас есть лимитации по воспроизведению геометрии, поэтому проще перейти в машинный софт. Так, теперь понятно, как ты выросла из ассистента в BIM-менеджера, правильно? Ты стала BIM-менеджером в Цублине? Да, так вот получилось, что в BIM-менеджера я перешла просто потому, что не на кого было положиться. А вот еще немного вопрос об обучении. Вот всему, чему ты обучалась в институте в Германии, тебе какие-то знания пригодились? Что-то ты взяла из института в Германии или из России, может быть? Что-то тебе пригодилось в твоей работе? Да, конечно, безусловно. То есть мне кажется, что оба два образования, они просто свелись каким-то образом вместе, да. В России меня учили очень много анализировать. Это все-таки в России меня научили учиться,
самостоятельно находить информацию и правильных людей. В Германии меня научили действительно как это воплощать, как действительно что-то делать руками. Эти два образования, они просто свелись. Мне кажется, что в тот момент, когда, естественно, я уехала из Петербурга в Германию, я поставила крест на информатике и компьютерной технике, даже не подозревая, что это станет дальнейшим частью моей карьеры. То есть, естественно, сейчас я больше встречаю людей, которые сначала получают архитектурное или строительное образование, а потом докладывают какой-то информационные курсы какие-то, там программирование тоже. То есть они делают это наоборот. А у меня получилось, что сначала информатика, и потом архитектура, и теперь вот этот BIM. Очень крутой микс, такой правильная смесь получилась. И вообще ты всем технологиям BIM, то есть в 2007 году их же не было, то есть мало, наверное, было еще каких-то обучающих видео по Немечику, по Ревиту. Ты откуда брала эту информацию в то время? По Немечику, на самом деле, у нас были курсы в университете. В принципе, Allplan, Nemetschek и Archicad. У нас была возможность свободных курсов. В принципе, не буду секретничать, Цюблин тоже, естественно, был за бесплатные курсы и за бесплатные студенческие лицензии для софта. Немцы все-таки платят за свои лицензии, и иметь студента, который обучается самостоятельно, это было для них круто. Работа в Цюблине подразумевала очень узкий контакт с разработчиками программного обеспечения, на самом деле. И по сей день, мне кажется, что это самое правильное решение работы строительных организаций с разработчиками софта. Вот интересно, ты выросла за короткое время из ассистента в BIM-менеджера, то есть, в принципе, жизнь уже уладилась, по сути, в таком юном возрасте, но в 2015 году что-то происходит в твоей жизни, и ты решаешься покинуть Европу и переселиться в Северную Америку, в Канаду. И ты переезжаешь на канадский запад, который похож на Дальний Восток по своим каким-то климатическим и другим социальным каким-то параметрам. То есть из теплой Европы, в принципе, юг Германии, это так более-менее считается теплым регионом, ты перемещаешься на север, в Ванкувер. Что тебя побудило поменять страну и уехать в Канаду? Ответ будет очень таким романтичным. Это история любви. В Германии я встретила своего будущего мужа, который жил в Барселоне. На тот момент, что как раз когда моя карьера развивалась, а в Барселоне после 2008 года была только одна большая стройка, это Sagrada de Familia. Которая продолжалась уже 100 лет. Которая уже продолжается, больше 100 лет. Она не была моим вариантом. Поэтому для меня было ясно, что если мы хотим продолжать развитие наших отношений, то нам нужно куда-то переехать. То есть он не был готов переехать в Штутгарт или в Германию, а я не была готова переехать в Испанию. Он испанец, да? Сам? Да, он испанец, каталонец. Тут я люблю шутить о том, что с географией у нас было плохо, поэтому встретились мы на середине в Канаде. Да, мы переехали в Ванкувер, на самом деле, по той причине, что это самый теплый город Канады, и он по ландшафтным сходствам сходен в Барселоне. То есть у нас, получается, за городом горы, есть возможность кататься на лыжах, а город находится на океане. Получается, вы, находясь в Европе, вы думали о том, куда переехать, и ваш выбор упал именно на Ванкувер. То есть вы посмотрели города и решили, Ванкувер — это то, что подойдет нам обоим. Да, точно. То есть мы будем говорить на английском, мы будем изучать, будем говорить на нашем языке, а у нас не будет никаких своих собственных каких-то дополнительных бонусов в том, что тут моя семья или тут мои друзья. У нас не будет бонусов того, что у меня там есть карьера, бла-бла-бла, развитие, да, а мы просто оба начнем с нуля где-то в другой стране, в другом городе. На самом деле, это не первый был вариант. Мы, естественно, анализировали разные страны. Какие еще были варианты, какие страны были? Естественно, первый наш выбор пал на Америку. Мы хотели оба переехать в Америку. Скажем так, мы хотели очень быстро переехать, поэтому американский процесс или американская миграция достаточно сложная. Были варианты переезда в Австралию и в Новую Зеландию. Основные такие англоязычные страны, да, классика жанра, но в Англию мы оба почему-то не хотели, видимо, было все-таки слишком все туманно там. Получается, вы выбрали страну, город и переехали туда, и там искали работу, или отсюда, из Европы, искали работу там? Как это происходило, поиск работы?
Ну, на самом деле мы пытались найти работу из Европы. Мы, естественно, изучали рынок. И что касается рынка моей индустрии или вот моего направления, да, BIM или Virtual Design Construction, это было очень сложно. Серьезно. То есть это было очень сложно. Народ, в принципе, мне не отвечал, я не могла найти правильных людей, и я не понимала, что происходит. Но у меня было несколько знакомых, да, там, через, опять же, LinkedIn или люди, которые переехали в Канаду. Я их спрашивала, вот говорят, что тут нет безработицы, что поиск кадров, что европейские специалисты нужны, почему мне люди не отвечают, почему все так тихо, да, почему я не могу найти даже какую-то зацепку. Они говорят, приезжай сюда, ты найдешь все. И я, честно говоря, сложно, да, переезжать куда-то без работы, без чего-то. Но по факту, к вопросу твоему о разнице между Европой и Северной Америкой, Северная Америка строится на references. Северная Америка строится на soft skill. То есть те вещи, которые для меня были даже немыслимы, найти работу в Цюблине, да, то есть тебе нужно было быть специалистом, тебе нужно было быть инженером. То есть потому что у тебя хорошие коммуникабельные способности или потому что ты хороший человек, у тебя отличное чувство юмора, что это за пункты для того, чтобы получить работу. То есть это реальные пункты для того, чтобы найти работу в Канаде. То есть человек должен быть коммуникабельным, человек должен быть этот team leader, team player, вот эти все новомодные слова, это о Канаде и о том, как здесь важно быть хорошим человеком в первую очередь, а во втором случае быть хорошим специалистом. Но это, наверное, все-таки из-за того, что она так больше имеет иммигрантские корни, то есть страна иммигрантская, много людей из разных национальностей, и приходится под всех подстраиваться. Очень может быть, да. С этим связано, наверное. Да. Да, очень могу себе представить. То есть канадцы, допустим, они известны тем, что они очень вежливые. Мне кажется, как раз почему они очень вежливые. То есть если ты встречаешь человека из другой культуры, то есть ты не знаешь действительно, правильно это посмотреть ему в глаза, да, а правильно ли подать сейчас ему руку. Сейчас в ковиде все равно мы ничего такого не делаем, но тем не менее, да, что является правильно, что нет. Лучше оставлять дистанцию, да, между человеком и самим собой, и смотреть, что происходит, и лучше сказать спасибо, до свидания. То есть это такая высокая чувствительность к личному пространству присутствует у канадцев, да. Ванкувер, поправь меня, если я не прав, это смешение канадского и американского стиля жизни. Ванкувер, он больше американский или все же канадский город? Потому что Ванкувер, он далеко находится от столицы, правильно, если я понимаю, и ближе к границе, и по жизни это более американский стиль жизни или... Честно говоря, мне кажется, что это такой уникум. Даже не знаю, что такое правильно канадский стиль, да, потому что это тоже такой мишмаш конкретный культур и народов. А я была удивлена тому, что в Ванкувере очень много азиатов, и это, естественно, накладывает свой отпечаток на развитие экономики, строительства. И что касается американского подхода, да, или стиля жизни, тоже присутствует по простой причине, что сейчас, на самом деле Голливуд, да, у нас же Лос-Анджелес и Силиконовая долина тоже относительно недалеко. Соответственно, стартапы, знаешь, такой фэшн, тренди. Потом Голливуд, естественно, в Америке очень дорогой стал для производства. Тут очень много фильмов в Ванкувере снимается. То есть, если кто-то меня спросит, окей, какие индустрии или какие направления есть в Ванкувере, это все фильмографии, да, кинографии. И точно так же видно, что Amazon тут огромный офис выстраивает, Windows здесь уже давно присутствует. То есть они потихонечку из Силиконовой долины перекочевывают в Ванкувер. И на самом деле, очень почему-то многие люди думают, что в Ванкувере холодно, но мы находимся на той же широте, что и Симферополь. Соответственно, снега в городе не бывает. Да? Есть снег в горах, которые достаточно близко находятся, они просто, облака, получается, цепляются, да, и там остаются. То есть, если снег идет в городе Ванкувере, народ не знает, что с этим делать, и поэтому они ждут, пока снег растает. Вот так. Интересно, получается такая тонкая полоска, такая агломерация от Лос-Анджелеса до Ванкувера, такая небольшая тонкая страна, где можно и на лыжах на Ванкувере покататься, а внизу и то есть в жаре пожить. Да. И такая это большая агломерация, фишка. западное побережье. Да, и то есть ты можешь действительно съездить, особенно сейчас начнется прикольное время в апреле, когда можно съездить на лыжах покататься, да, с утречка, а потом побыть на пляже. Естественно, на пляже ты не будешь там в бикини лежать, но тем не менее это достаточно теплая атмосфера, теплая погода, можно позагорать и посидеть на покрывальце на пляже.
Мы немного отошли от строительства, но еще последний пункт про жизнь. Чем отличается жизнь в Европе, вот в Центральной Европе, то, что ты увидела, с жизнью в Канаде? Какие отличия основные? Что тебя, может быть, удивило? Есть моменты, которые мне не хватают, но на самом деле мне их и не хватало и в Европе по сравнению с тем же Петербургом. Мне не хватает культурно-массовых мероприятий и походов по театрам и операм. Этого стало еще меньше, чем в Европе, живя в Канаде. Или в Ванкувере, скажем так, потому что я слышала, что в Торонто с этим моментом немножко получше, и там больше таких вот культурно-массовых мероприятий. То есть я скучаю по выставкам, я скучаю по интересным инсталляциям. То есть их действительно очень мало, и я пытаюсь постоянно мотивировать свой народ в архитектуре, по крайней мере, делать в этом направлении что-то. То есть в этом плане немножко грустно, этого не хватает, да. Но есть другие моменты, которые, конечно, лыжи, это походы в горы, это катание на велосипедах, да, это могут быть горные велосипеды, это могут быть вот эти вот скоростные велосипеды, таковые. Народ говорит о спорте. И все, естественно, точно так же и выглядят, потому что у них есть как минимум 3 раза в неделю спорт, какая-то активность, они бегут и катаются на велосипедах. А как думаешь, с чем это связано? С каким-то движением к успеху или то, что для чего нужно? Именно поддерживать тебя в каком-то рабочем состоянии или... Да, то есть есть как бы такой момент, что я думаю, что никому не будет секретом того, что успешный человек, он в первую очередь здоровый человек. И здесь мы говорим о work-life balance, и для того, чтобы вот этот life был успешным, тебе нужно быть действительно физически активным человеком, да. И, честно говоря, что касается вот моей предыдущей компании Ellisdon, я знаю, как нанимают людей туда, и это очень часто как раз встречи в лесах, да, на маунтенбайкинг, да, парни, ребята, которые катаются на маунтенбайке, начинают разговор о строительстве и в конечном итоге оказываются в строительной компании. То есть это очень приветствуется, быть успешным или быть заинтересованным в спорте. Теперь возвращаемся к нашему строительству. Это была такая вставка про жизнь. Про жизнь в Ванкувере. Переходим к работе. То есть вы переехали туда, и получается, то есть из Европы было тяжело найти работу. И кто из вас первый нашел работу? Ты или твой муж? На самом деле мы сюда приехали, да, и мы такие, мы путешествуем тут немножко, приосмотримся, может быть, мы даже уедем из Ванкувера, кто его знает, потому что мы оба здесь не были до того, как мы переехали, да. Мы очень быстро поняли, что Ванкувер очень дорогой город, и он, как ответственный член семьи, да, он сказал, что-то мне не нравится, как быстро деньги утекают с нашего счета, и ты не знаешь, когда у тебя будет следующая зарплата, поэтому он сказал, я выхожу на работу, и на самом деле он нашел работу очень, кстати, тоже интересное направление. У нас в Канаде оно как-то очень процветает, что в России, что в Германии я не слышала об этом. Это компании, которые помогают тебе с переездами. То есть это вот действительно сильные мужчины, которые пришли, погрузили твои коробки и перевезли тебя на новую квартиру. То есть муверы, что в Германии... Да? Муверы, да, муверы. То есть им хорошо платят, у тебя физическая работа, и он стал мувером. Я же побежала смотреть, знакомиться с народом по конференциям. Есть тут такая популярная конференция CanBeam. Она проходит в нескольких больших городах Канады, и в том числе Ванкувера. То есть, если у кого-то есть желание приехать в Канаду, то я советую посетить CanBeam, где как раз говорят о новых последних технологиях и развитиях строительства в этом направлении. Это офлайн конференции раз в месяц или как это происходит? Когда мы переехали сюда в 2016 году, это было все офлайн, да, это действительно живые встречи, живые презентации, обычно на 1,5 дня, скажем так. Ты приезжаешь, естественно, в город, ассимилируешься, следующим утром у тебя, возможно, какая-то экскурсия, и потом целый день конференций. Приблизительно как Autodesk University, где у тебя есть несколько вариантов посетить одну или другую лекцию, познакомиться с людьми. И да, то есть они есть в Торонто, есть в Оттава, по-моему, тоже, потом в Калгари, Ванкувере. То есть, я обычно только в Ванкувере участвовала в этой конференции. И как тебе получилось найти работу через эти конференции? Я пришла как раз на предыдущую встречу, когда народ собирается, да, разговаривают просто. И я разговаривала возле бара о том,
что я умею, какой у меня опыт. И после этого разговора у бара у меня было 3 предложения о работе. То есть, да, час презентации, и у тебя есть предложение. И правильно понимаю, ты устраиваешься в Элисдан. Это одна из крупнейших столичных компаний Канады. И насколько тяжело перестроиться с немецкого образа работы в проектирование в канадский? Какие-то отличия были? И чем ты начала заниматься? Проектированием или с чего ты начала? Меня взяли на проект, который горел. У них не было BIM-координатора в Ванкувере. То есть я была первым BIM-координатором в Ванкувере. Это проект Park Resort and Casino. Его сложность заключалась в сложной геометрии, и там не было никаких BIM requirements, там была просто очень сложная геометрия и недодизайн, скажем так. Заказчик пытался сэкономить. Это казино и 2 отеля с очень такие, по-английски, fancy finishing, то есть интересные люстры, какие-то многослойные потолки. Да, в отличие от подхода проектирования. Сейчас на рынке проектирования идет борьба между 2, можно сказать, религиозными направлениями. CostBIM — это продукты Autodesk, и продукты OpenBIM — это, то есть, Nemetschek, ArchiCAD и передача данных на основе формата EFC. Вот ты можешь сказать что-то про Канаду, Германию в этом плане? Может быть, у тебя был какой-то опыт работы OpenBIM, CostBIM, и какие направления выбирают вот в Северной Америке и в Европе? Да, я слышала, кстати, дискуссию твою с молодыми людьми. Очень интересно. В принципе, все понимаю, почему так происходит. История, скажем так, и факт того, что Autodesk, он все-таки американская контора, поэтому Северная Америка тоже фокусируется на Autodesk. И мне кажется, что OpenBIM двигается Европой как раз по этой причине, потому что они не хотят работать с монополистом. Я выступаю за демократический процесс и свободный рынок. Да? Победить должен тот, кто лучший. А для проектировщиков важно, естественно, использовать софт, который им подходит для их задач. Я не фокусируюсь на Revit, то есть для меня важно, чтобы работая с одним или другим субподрядчиком, дизайнером, они выполняли свои задачи, мы просто найдем необходимую передачу данных. Но в Канаде ты в каких программах работала? То есть это больше CostBIM все-таки или передача через EFC? Как я уже сказала, что здесь очень много на Autodesk рассчитано, и мы очень тоже тесно сотрудничаем с Autodesk, но здесь очень много строительства в металле, да, в стали, да, в принципе, Северная Америка, она такая, очень много стали, поэтому очень много теклы. И также очень популярна CATIA. В принципе, Фрэнка Герри тоже здесь недалеко, поэтому CATIA тоже присутствует. И да, то есть параметрическое программирование, про дизайн, это тоже здесь есть. То есть у нас нет фокуса только-только. То есть я видела и Теклу, и CATIA. Сама я, естественно, больше в Revit, просто по простой причине, что касается моего моделирования, это тоже все квадратиш, практиш, гуд, и Revit хватает. Но если вот в какие-то стали литейные модели, то я работаю с ребятами, и они мне поставляют AFC. А вот по объектам, какие объекты популярны в Канаде? Это жилье частное, то есть дома загородные, или что в основном строят в Канаде? На самом деле, ребят, Канада же она совсем молодая страна, и здесь строят все. И специалистов постоянно не хватает. Здесь постоянная нехватка жилья для тех людей, которые приезжают. То есть жилье — это все равно остается постоянное строительство и необходимость. В Элисдон я работала на 3 госпиталях. То есть меня там сделали, в принципе, специалистом по healthcare. И это, в принципе, одна из причин, почему я хотела поменять работу, потому что они все-таки: окей, ты специалист, ты работаешь с госпиталями. А мне уже как-то грустновато стало с госпиталями. И, плюс еще получается, что это один и тот же клиент, это одни и те же задачи на BIM, это одни и те же прописанные стандарты. То есть, в какой-то момент становится грустно. Можешь сравнить субъективно уровень специалистов вот в Канаде и в Европе? Это один и тот же уровень или, может быть, люди где-то немного попродвинутые? Можно так сказать? Или... Нет, на самом деле так сказать нельзя. Нужно понимать, что, говоря о том же образовании Германии, это образование бесплатное. Здесь все образование платное. Северная Америка, что касается ЕС, что касается Канады, здесь все образование платное. И для того, чтобы
бескредитно получить это образование, тебе просто нужно откладывать для своего ребенка просто с его рождения. А сколько стоит примерно обучение, так, если грубо? На самом деле очень все варьируется оттуда, с чего ты начинаешь, с курсов, это будет просто вот типа фахохшуле, какой-то институт, или ты все-таки идешь обучаться. В Канаде образование дешевле, чем в Америке, но, допустим, в университете местном UBC, огромный комплекс здесь есть, 60 тысяч в год. Мой муж тоже получал образование здесь, в Ванкувере. У него образование вышло как дополнительное повышение квалификации, да, это по-русски называется. А у нас было 5000 в семестр канадских долларов. То есть, в принципе, идеальная связка получается: дошкольное образование, школьное в России, институт можно в Европе закончить бесплатно, и потом уже переезжать в Северную Америку. Точно. Это был бы идеальный вариант. Ребята, вот Артем вам прописал момент обучения ваших детей. Школа в России, вышка в Европе, а потом можно зарабатывать деньги. По всему миру, да. Гонконг, Северная Америка. Точно. А вот по уровням технологий, может быть, какие-то технологии были, которые тебе были интересны, которых ты не видел? Например, что-то было в Германии, чего ты не видел в Канаде, или наоборот, в Канаде какие-то новые технологии строительства ты увидела? Что-то, может быть, было такое интересное? Да, я хотела бы поделиться развитием, и это как раз разница, где развитие происходит. Германия, если мы говорим «made in Germany», стоит качество. Как немцы добиваются качества? За счет того, что они тестируют. У них есть постоянный процесс тестирования. Они ничего не делают наобум, на авось, без теста. Для того, чтобы выпустить софт тот же Nemigic на реальный проект, он должен быть протестирован минимум на одном сначала псевдопроекте, потом он будет параллельно идти в реальном проекте, и только третий проект будет реально на Nemigic рассчитываться. Северная Америка, ее основной бюджет — это вот люди, которые работают действительно на стройках. То есть это вот основной их капитал, да, это люди-застройщики. Они ворочают самым большим количеством денег. Соответственно, это люди, которые как раз заинтересованы в интеграции новых технологий. Они несут самый большой риск. Соответственно, как раз они вкладывают деньги в этот софт. И их, в принципе, не интересуют эти тесты, они хотят моментальной интеграции. То есть вот это вот американское «just do it» — это присутствует тоже в Канаде. Это, мне кажется, тоже заметно по Азии. Например, в Азии тоже есть такой момент, что люди выкидывают какой-то продукт на рынок и уже его пытаются в ходе работы как-то подредактировать. А европейский подход — это вот сначала АБ-тесты, то есть количество тестов. Вот если это проходит бюрократию, тогда мы уже точно, скорее всего, выйдем на рынок. Вот именно в иммигрантских странах больших, вот Россия, Китай и иммигрантская страна Канада тоже, считай, и Северная Америка, там подход такой, что выкидывается продукт, и уже потом в процессе, наверное, уже, как он видно, подрабатывается, нужен он людям или нет, да? Да, так и есть. Нужен он или нет, да. И точно так же специалистам, которые проектировщики, ты хочешь попробовать что-то — лови. Проектируй, показывай какой-то замечательный. А вот по технологиям есть что-то интересное в Канаде, чего нет, например, в Европе? Такое было или, в принципе, все то же самое? Что касается материалов, на самом деле Канада отстает. То есть они занимают эту позицию. Мы посмотрим, что там происходит, а потом мы это переймем. То есть они не лидеры в этом направлении. То есть они пытаются, естественно, интегрировать все, что и сразу интересно, но, с другой стороны, если какое-то глобальное изменение, то они ждут, что происходит. То есть сейчас, скажем так, самая большая разница, которую я вижу, Канада очень фокусируется на строительстве из дерева. Да, особенно вот как раз строительство присутствует в Passive House, который, в принципе, абсолютно немецкие технологии. То есть это такое тоже миш-маш идет американского и европейского. А на самом деле такого особенного ничего нет, потому что, в принципе, кто работает в Канаде? Это европейцы. То есть такого что-то сногсшибательного ничего нет. Единственное, что за счет того, что они не особенно фокусируются на правилах или на вот этой стандартизации, которая присутствует в Германии, все можно осуществить очень быстро. Если действительно есть лидеры, да, есть люди, которые заинтересованы, которые двигают, то очень можно было быстро добиться успеха. Или вот эти вот стартапы. То есть в Канаде очень быстро можно построить свой бизнес. Да, в принципе, в Германии тоже, но потом тебя давят таксами.
и налогообложением, таксы это. Соответственно, у меня даже есть и некоторые друзья, как раз из Германии, которые приехали сюда, они формируют свой бизнес, нанимают 2-3 человек, продают бизнес. Создают второй, третий, то есть инженеры в основном, создают снова свой бизнес, вырастают в капитале, продают его. То есть вот такой подход. Что касается строительства, наверное, самая большая разница, которую я вижу, это все-таки фокусировка на safety. То есть я такой в Германии не видела. Безопасность. Получается, что в какой-то момент времени это была большая проблема Северной Америки, и вся безопасность рабочих на строительном объекте лежит на застройщике. То есть, что бы ни произошло, застройщик ответственен за жизнь или за безопасность этого человека, и, естественно, это чревато тем, что он будет ему платить денежку до конца его дней. Соответственно, это очень такой высокий аспект. Очень это интересно. Это, наверное, разница тоже про эту разницу. Например, кто в Китае работает на стройках, недавно разговаривали с Еленой, это люди из деревень, в России это южные республики, я думаю, в Штатах это люди с Мексики работают, а в Канаде, кто работает в Канаде, получается, Канада сама иммигрантская страна, до Мексики там далеко, скорее всего, то есть это сами мигранты работают, получается, или кто работает на стройках в основном? На самом деле мексиканцев тоже очень много, работают бразильцы, работают очень много латиноамериканцев здесь, да, в принципе, испанский, можно сказать, это не французский второй язык в Ванкувере, это испанский второй язык в Ванкувере. Очень много, кстати, Persian, то есть, индусов у нас проживает, то есть целые регионы тоже здесь есть, они тоже работают на стройках, но точно так же очень много канадцев. Ксения, а вот интересно еще узнать про аутсорсинг в Канаде. В Европе про это еще мало говорят, потому что это достаточно сложный путь. А вот в Канаде аутсорсинг, он вообще популярен и занимаются ли этим фирмы? Да. Поскольку у нас есть разница во времени, да, особенно с европейским континентом, аутсорсинг становится все больше и больше частью бизнес-модели. И в настоящий момент, что касается строительных проектов, аутсорсинг осуществляется в Филиппины, в Индию. Больше народа слышу, что хотели бы контактировать с россиянами. Также я работаю сейчас с португальцами и испанцами. То есть, Филиппины, откуда там Филиппины? Слушай, точно не знаю. Очень много филиппинцев. Возможно, у них там есть какой-то коннект. Они, естественно, в 4 раза дешевле канадцев. Тут, естественно, вопрос возникает о качестве. Да? И все-таки, если говорить о филиппинцах или россиянах, россиянам больше доверяют. Круто. Спасибо. А могла бы ты сравнить зарплаты примерно с ценами, например, на съем жилья в Европе и в Канаде? То есть, например, если в Штутгарте там квартира стоила, примерно для съема однокомнатная 1000 евро, вот сколько была примерно зарплата там и сколько стоит съем такой квартиры однокомнатной в Канаде и какие там зарплаты примерно, грубо, если можно? Просто в том моменте, что есть разница в канадских долларах и в Америке, в евро, да, я все-таки буду говорить в процентном соотношении. И плюс еще все-таки Канада, точно так же, как и Европа, есть большой разброс цен. Как бы это сведем к тому, что есть Штутгарт как индустриальный город. Но они похожи. Можно, в принципе, можно Ванкувер, в принципе, сравнить со Штутгартом и Питером. То есть это такие большие центры. Да, большие центры, куда стекаются молодые специалисты, где есть работа. Ванкувер, что касается жилья, дороже Штутгарта, и качество жилья тоже хуже. Мне кажется, что это связано, опять еще, с большим притоком иммигрантов, да, то есть просто не успевают строить так быстро. Сейчас, к сожалению, для Канады, к счастью, для тех, кто сюда еще не заехал, границы закрыты, и поэтому нет притока рабочей силы, и уже вчера я получила сообщение о том, что у нас скоро это будет проблемой, скоро у нас не будет хватать рабочей силы, и то есть, вопрос возникает, откуда мы ее будем брать? А с чем связано? С закрытыми границами. То есть сейчас без легального иммиграционного статуса, да, то есть если у тебя нет ПМЖ или у тебя нет гражданства, ты не можешь въехать в Канаду, то есть в настоящий момент. И даже если у тебя есть гражданство или ПМЖ, ты все равно обязан оставаться на 2 недели в определенном отеле и платить из своего кармана, и ты даже не имеешь права заказать еду себе в отель. Они приносят тебе определенную еду, которая, естественно, больше похожа на самолетную.
То есть, достаточно очень сложный процесс вообще въезда в страну с учетом ковида, несмотря на то, что, в принципе, в стране мы достаточно свободно перемещаемся, и все намного лучше, чем в той же Барселоне. То есть притока нету кадров, и это печально. И к твоему вопросу о соотношении цен, скажем так, экономия в моем случае получилась именно на экономии налогов. Ту денежку, которую я получала в ведущей строительной компании Германии Цублин, сравнивая с той денежкой, которую я сейчас получаю в небольшом строительной компании Ванкувера, экономия получается 30%. Это то, что просто у меня идет на saving аккаунт, это то, что в Штутгарте у меня просто не было. Да? Это просто человек не замужем, не женатый, без детей, платит 48% налогов государству. Здесь же я плачу 25%, и это все зависит от возрастающей, естественно, моего заработка. А интересно, начинающий сотрудник, например, кто-то начинающий проектировщик из Питера, на какую зарплату он может примерно рассчитывать в Канаде? Начинающий. Как только у тебя в резюме появляется Revit-эксперт, как только у тебя в резюме есть какой-то BIM-проект, да, или в Америке это чаще называется VDC, или Virtual Design Construction, сразу привлекает внимание, и можно, в принципе, уже торговаться с 70 тысяч канадских долларов. А как если не пропагандируем переезды и никого? Я хотела бы... Мне нужен дополнительный персонал. Что можно посоветовать людям? На что обращают работодатели европейские и канадские? Что им интересно? Социальные какие-то контакты или, может, социальные какие-то статьи на каких-то платформах или просто резюме? Если человек хочет найти работу, например, что ему можно посоветовать? Потому что ты говоришь сама, что из Европы было, например, тяжело сложно, найти. Да. То есть и тебе, то есть ты уже профессионал, ты на большой позиции, и тебе нельзя было найти в Канаде. Как может человек найти, например, из России в Канаде работу? То есть это же, наверное, вообще нереально. Да, на самом деле я бы дала тот же совет, что я сама получила. Приезжайте и найдем. Вот так вот, да. Потому что все начинает завиваться на твоем взаимоотношении с людьми. Да. Как только ты идешь и представляешься кому-то, мы уже знакомы, у нас уже какие-то точки соприкосновения найдены, ты уже виден в совершенно другом свете. Как витамин, да, витамин В в Германии называется витамин В, это называется связи, то есть... Бацинген. Да, или в России тоже. То есть все делается через связи, как и везде, в принципе. Да, можно так сказать. Я бы хотела еще обратить внимание, что резюме канадское или североамериканское, оно немножко отличается от европейского, да, или российского. На это тоже нужно обратить внимание, и я сама лично сделала ошибку на этом. Естественно, такие резюме вообще не проверяются. Есть основное отличие того, что ты не плацируешь фотографию свою в твое резюме, то есть оно просто приходит слепое, да, ты не прописываешь свою дату рождения, ты не прописываешь свою религию, свой статус семейный, то есть это все должна быть лично закрытой информацией, ты просто прописываешь свое образование от и до, ты прописываешь свою работу, все в хронологическом порядке. Да. Подожди, не понял. То есть религию не нужно указывать? Нет. Это все личная информация. То есть, когда ты родился... И фотографию не надо. И фотографию тоже нельзя. Интересно. Не то, что не нужно, нельзя. Такого еще ни разу не слышал. Интересно очень. Да, все мы люди, естественно, как только они видят твое имя, ты просто вбиваешь в Google, да, и выходишь на LinkedIn, где все-таки присутствует наличие фотографии и проверяется соответствие того, что у тебя в резюме написано. Давай тогда перейдем к нашим блиц-вопросам. Их немного. Пожалуйста, можно короткие ответы на них. В чем для тебя состоит основная сложность проектирования? Я вижу две основных проблемы в BIM-проектировании. Это проблема отсутствия образования или полного понятия процессов BIM. Это видится как nice to have, но не как интегрированный процесс. Также, почему вообще, в принципе, BIM-технологии возникли, мы говорим о loss information, то бишь потере информации, да. Соответственно, сейчас я вижу очень много застройщиков тех же, которые передают дизайн уже существующий кому-то другому для создания еще дополнительной трехмерной модели. То есть мы, опять же, делаем двойную работу. То есть это тоже не есть good.
И вторая проблема, да, которая присутствует, это все-таки легализация BIM-проектов. Да? То есть мы говорим о BIM Execution Plan, о том, что у нас есть дополнительные условия труда, о том, что мы хотим, прописываем то, что мы хотим видеть в результате. И печати все-таки ставятся на планах, но у нас нет договоренности о том, какие печати мы ставим на моделях. То есть если мы говорим о строительстве, основанном на трехмерной модели, люди не понимают, что, в принципе, модель несет информацию о двухмерной графике, о том, что двухмерные планы должны вытекать из трехмерной модели. К сожалению, все еще, что я вижу, это что есть планы каких-то конструкторов, которые представляют печати, и есть трехмерная модель, вообще созданная другими людьми. То есть, это несовместимые вещи, это все должно быть в одном пакете, и потом мы говорим. А вот если коротко охарактеризовать BIM в двумя предложениями, или даже, может, если получится двумя словами, что для тебя BIM? Это хайповое название, Building Information Modeling. Что для тебя значит BIM? То есть для меня это симуляция стройки в будущем. То есть это вот есть виртуальный объект, который содержит все параметры и атрибуты, которые необходимы строителям для воспроизведения этого объекта. Это все дисциплины, это информация о стоимости, это информация о плане строительства. То есть 3D до 9D, то есть информация, по сути. Да, ND. Откуда ты получаешь сама информацию по новым технологиям? Где ты обучаешься чему-то новому, BIM, на YouTube или какими-то платформами пользуешься обучения? Где ты черпаешь свое вдохновение? Я в основном черпаю вдохновение из общения с разработчиками, с которыми я встречаюсь достаточно регулярно. Какими разработчиками? Разработчикам каких программ? Реклама в российский спектрум. Ребят зовут Cut Makers. Vancouver, они работают из Ванкувера. Их новый софт называется CM Builder. Это новая платформа, которую мы только что приобрели с Ether Construction. Она рассчитана для людей, которые работают на фазе тендера. Да? И вот эти вот все сложные вопросы о создании быстрой модели в LOD 100 и добавить кранов, контейнеров. Это вот как раз то, что может SM Builder очень быстро. На самом деле очень дешевая платформа в настоящий момент времени. И эти ребята на самом деле эксперты в CATI и CATI Offset from Frank O'Gary. И они стали разрабатывать свой софт самостоятельно, просто видя необходимость внести параметрический дизайн и действительно облегчить жизнь специалистам. Что когда я увидела их viewer, да, их продукт, который они хотели выпустить на рынок, я такая: аллилуйя, наконец-то что-то доступное, на что-то параметрическое. И то есть они берут очень много, как сказать, inspiration, много вдохновения как раз из CATI и приносят его в открытую платформу, онлайн-платформу для людей, которые вот как раз на первых фазах строительства работают. Ты имеешь в виду онлайн-платформа онлайн-проектирования или онлайн-платформа для хранения информации? Онлайн-проектирование прям? Да, прямо онлайн-проектирование. То есть такой, сейчас на рынке есть только онлайн Fusion, онлайн, да, и были разговоры о том, чтобы перенести Revit в онлайн. Может быть, ты слышала? А это продукт такой Sapper в онлайне, да, такой новый? Да, прям вот, то есть у тебя целые библиотеки, да, у тебя библиотека кранов, у тебя библиотека там, заборов, даже не знаю, как профессионально сказать на русском языке, у тебя библиотека разных машин, у тебя библиотека, вот, что касается вот как раз Северной Америки и защищенности работников, то есть там очень много координации идет с градостроительством, А в каком формате эти библиотеки? То есть это от каких-то программ из Revit или в каком Object, или в каком формате эта библиотека? Слушай, хороший вопрос. Я, честно говоря, вот даже бэкграунд их не знаю. То есть их просто уже они существуют там, ты их не можешь скачать. Мне нравится лично, когда я создавала в Revit те же планы, да, на которые у меня уходили недели. То есть мне нужно было объекты вот вычислять, что это за тип крана, как я его подниму, насколько далеко он выйдет, да, где его там крюк заканчивается. То есть это было очень много мануальной работы. Где сейчас ребята просто плацируют эти краны, ты видишь его номера, да, то есть как его нужно поднять, как его нужно удлинить, и есть у него limitation. То есть если ты не можешь его вытянуть, значит, это не твой тип крана. То есть он не может поднимать эту массу. Интересно, и ты, получается, даешь им фидбэк, или ты для чего им? То есть они... Да, то есть я один из... То есть, на самом деле этот софт вышел в сентябре прошлого года на рынок,
но мы все равно, поскольку это новый софт, и как ты уже упоминал, что у нового софта могут быть баги, а у него есть баги, и, соответственно, им интересно работать с застройщиками или людьми, которые работают непосредственно с новым софтом, и давать им фидбэк о пожеланиях, о том, что мы видим. То есть как раз когда компания еще маленькая, когда софт только разрабатывается, очень просто договориться, то есть реакция людей моментальная. То есть я помню, когда я делала, я не знаю, работаешь ты, допустим, на Vessworks Manager в немецкой версии, то есть там есть такой интересный баг. В немецкой версии item и element перевели как element 2 раза. И я этот баг в 2007 году Autodesk отправляла несколько раз. Он до сих пор там был в 2012. То есть вот этот вот процесс перевода или вот таких багов, он в таких монополистических компаниях или больших компаниях, он просто остается вот где-то в их длинном списке багов, ничего не происходит. Да. Ну и как мы, к сожалению, да, видим. То есть так и приходят небольшие какие-то стартапы, которые в итоге могут завоевать своей вирусностью просто рынок из-за того, что они просто более флексибельны, то есть они более подвижные, с таким азиатским иммигрантским каким-то настроением они могут завоевать этот рынок, который эти старые лошадь, которая умерла и которая не хочет скакать, да, мы ее круто, все равно. Очень интересно. И последний вопрос тогда, Ксения, ты столько раз переезжала, и вообще Канада — это та страна, в которой ты хочешь остаться, или, возможно, вы уже с мужем думали куда-то еще двигаться дальше? Пока нас хорошо здесь кормят, скажем так, пока ничего не планируем, но я не исключаю возможности переезда. Я предполагаю, что это будет более теплая страна или более теплый регион, скажем так. В Канаде нет более теплых регионов, чем Ванкувер, поэтому вероятен переезд в другую страну, но мне кажется, что переезды, они все-таки соответствует твоей фазе жизни, да, то есть вот как мы сказали, получить начальное образование в России, получить высшее образование в Европе, потом начать работать в Северной Америке или где-то еще, то вот точно так же может быть фаза, где будет интересно пожить в другом месте. Когда начинается кризис среднего возраста, наверное, нужно лучше переехать, чем на одном месте оставаться. Да, на самом деле, если тянет, то надо же, да, потом будешь себя корить, что не сделал это. Вот, я хотел пожить там-то. Может быть, у тебя какие-то в общем лайфхаки есть или уроки, которые ты вынесла из этой иммиграции, своих переездов? Да, очень я бы хотела поделиться такими лайфхаками для жизни, когда мы говорим о иммиграции, да, или миграции куда-то. Все время кажется, что вот там-то у нас как раз медом намазано, и они живут лучше, чем мы. Иммигрируя 2 раза, я думаю, что самое важное, что я бы хотела сказать твоим слушателям, это то, что иммиграция — это очень болезненный процесс. Иммиграция, я думаю, да, ты подтверждаешь этот факт. Иммиграция — это там медом не намазано, и тебя там никто не ждал. И что происходит? Происходит то, что твоя личность или твое понятие о самом себе, оно умирает. И ты должен родиться заново. Естественно, этот новый человек, он крутой человек, но вот этот процесс умерщвления себя самого, это очень болезненно. Это происходит приблизительно через год проживания на новом месте. 2-й, 3-й раз, я думаю, что это будет легче. Ну, в смысле, 2-й раз это было уже легче. 3-й раз я уже смирюсь тоже с этим и буду ожидать своей смерти. Как бы это печально и грустно не звучало. Но да, поэтому я бы хотела сказать, что это очень ответственный шаг для людей, которые эмигрируют. Ну, ты не пугай наших слушателей, может быть, какие-то позитивные есть в этом все-таки вещи. Да, на самом деле, что ты становишься просто другой личностью, которая намного сильнее, которая... Ты просто переформатируешься, по сути, ты просто переписываешь свою историю как бы с нуля, как бы все, что было до этого, как бы она стирается, твое резюме, оно, по сути, стирается, никому это больше не интересно, и ты, по сути, просто пишешь заново свое резюме. И так как вот программы переписываются заново, они только дают себе новую жизнь, это как бы хорошо, когда они переписываются заново, они... это хорошо, переписываются, ставятся костыли. Лучше закрыть все и заново переписать на новом языке. Также и с иммиграцией, то есть, наверное, стоит просто... Ну вот точно так же, как в Revit, у тебя нет возможности переписать это обратно. То есть даже если ты из Германии сейчас вернешься в Россию, ты никогда не будешь русским тем, который ты уехал оттуда. Ты всегда будешь немцем для русских, а для немцев ты будешь русским. Такой иммигрант, да, везде. То есть ты становишься жителем планеты, у тебя нету своей описки, identity, да.
Ну ладно, давай на такой позитивной ноте, наверное, закончим. Спасибо тебе большое, Ксения. Было очень интересно узнать про Канаду, про Германию, про твой субъективный опыт. Спасибо тебе большое, что пришла в этот выпуск. Спасибо большое, Артем. Я бы хотела еще также сказать о том, что мне очень интересно делиться этой информацией и о том, что BIM-проекты — это все-таки о том, как мы сильны все вместе, о том, что мы все понимаем, что такое BIM. Мне кажется, это как раз о интеграции, о том, как ты делишься знаниями с другими людьми. Я выступаю за шеринг, выступаю за то, чтобы образование было бесплатным во всем мире. И если кто-то хочет обратиться ко мне лично, узнать еще больше о том, как работает строительство в Канаде, я с удовольствием отвечу на вопросы. Мы можем также созвониться, как с Артемом сегодня, да, и поговорить об этом. Да, спасибо. Хотел добавить, что действительно людей очень много, и не все открыты, то есть иммигранты особенно, то есть мы всегда готовы к любым разговорам. Это очень интересный разговор, который сегодня состоялся. Я оставлю туда, с твоего позволения, твою ссылку. Да, с удовольствием. И под видео, в принципе, люди могут написать какой-то вопрос. Если по нашему разговору были какие-то вопросы, то ты, я думаю, на них сможешь ответить потом. С удовольствием. Спасибо большое, Ксения, за разговор. Спасибо тебе за приглашение. Хорошего тебе дня. Пока-пока. Да. Вы прослушали подкаст от проекта Bao Travel. Спасибо, что прослушали этот выпуск до конца. Пожалуйста, подписывайтесь на канал и делитесь этим выпуском со своими коллегами. Просто не стесняйтесь присылать мне свою обратную связь, вопросы, идеи и комментарии. А я, в свою очередь, приложу все усилия к тому, чтобы каждый выпуск был качественнее предыдущего. Желаю вам хорошего дня и до скорых встреч!